Вот делаем новогодний камин с USB панели. Сначала сделали вот этот вот каркас. Вот он. Вот этот вот. Вот эти вот стоечки. Вот. Сейчас здесь сделаем. Сейчас сделаю вот эти вот боковушки. Сделаю. Так. Это. Так вот он выглядит. Останется сделать стенку, столешницу и вот эти вот боковушки зашить. И все, и можно будет его обклеивать. И все это делается женскими руками. Вот так. Так, вот я боковушки заделала, но осталось верх, и заднюю стенку забила. Осталось верх только и обклеивать. Так вот, внутреннюю стенку я обклеила. Сейчас буду клеить боковушки, низ, потом вот эту вот верхушку. Столешницу будем в последний раз. Ой, в последний момент делать. Столешницу будет делать муж, но не я. Осталось боковушки и низ. Так вот, одна боковушка обклеена. И вторая обклеена боковушка. Все, осталось боковушки низ. С одной, с другой стороны. И здесь низ. Все, камин будет готов. Так, ну вот получается как-то так. Осталось столешницу прикрепить. Ну и декор сделать. Ну и все, в принципе. Камин будет готов. Ну вот, наконец-то доделали камин. Такой вот камин получился. Вот. Красили его. Там у нас снегири сидят в клетке. Так вот мы сделали. Елочка.